Эту сказку придумал Владимир Сутеев, кот-рыболов. Пошел как-то кот на речку рыбу ловить, и у самой опушки лису встретил. Помахала лиса пушистым хвостом и говорит медовым голоском: «Здравствуй, кум-куманек, пушистый каток. Вижу, рыбку ловить собрался». «Да вот, хочу котятам моим рыбки принести». Лиса глаза опустила и совсем тихо спрашивает: «Может быть, и ты меня рыбкой угостишь? А то все куры да утки». Усмехнулся кот. «Так и быть. Первую рыбку тебе отдам. Уж не знаю, как тебя благодарить». «Ладно, ладно». Пошел кот дальше. А лиса за ним в припрыжку бежит и про себя шепчет: «Первая рыбка моя, первая рыбка моя». Тут из-за ствола мохнатой ели вышел им навстречу большой лохматый серый волк. «Здорово, браток!» – прокрепел волк. «На рыбалку топаешь?» «Да вот, хочу котятам». «Ну а мне рыбешки подбросишь, браток? А то все козы да овцы, козы да бараны. Мне б чего-нибудь постненького». Усмехнулся кот. «Ну ладно, первая рыбка лисе, а вторая тебе». «Молодец, браток, спасибо». «Ладно». И все пошли дальше, к реке поближе. Шагает кот по лесу. За ним лиса в припрыжку бежит, про себя шепчет: «Первая рыбка моя, первая рыбка моя». Волк позади ковыряет, бормочет: «А вторая моя, а вторая моя». Вдруг из самой чащи вышел медведь. Увидел кота с удочкой, как заревет: «Эй, сынок, ты что, рыбу ловить?» «Вот, хочу к котятам». «Слушай, сынок, неужели мне, старику, рыбы не дашь? Я ведь до смерти люблю рыбу-то, а то все быки да коровы с рогами да копытами». Кот усмехнулся в усы и говорит: «Первую рыбку я лисе обещал, вторую – волку, а тебе уж третья будет». «Пусть третья, только самая большая». «Ладно, вот пошли дальше, к реке поближе. Впереди кот шагает, за ним лиса в припрыжку бежит, за лисой волк крадется, позади всех медведь в перевалку топает. «Первая рыбка чур моя», – шепчет лиса, «а вторая моя», – бормочет волк. «А третья вот такая моя», – рычит медведь. Так пришли все к реке. Снял с себя кот мешок, рядом ведерко поставил, стал удочку разматывать. Лиса, волк и медведь в кустах неподалеку устроились, своей доли улова дожидаются. Насадил кот на крючок червяка, закинул удочку, уселся поудобнее и на поплавок уставился. Приятели в кустах тоже с поплавка глаз не сводят, ждут. Лиса шепчет: «Ловись, ловись, рыбка большая и маленькая». И вдруг поплавок дрогнул. Лиса ахнула: «Ах, моя рыбка клюет!» Поплавок на воде заплясал, запрыгал, от него круги во все стороны побежали. «Дергай, дергай, тащи мою рыбку!» – закричала лиса. Испугался кот, дернул. Сверкнула серебром рыбка и с плеском ушла под воду. «Сорвалась!» – прохрипел волк. Поторопилась глупая, крик подняла: «Ну, теперь моя очередь, моя-то уж не сорвется». Насадил кот на крючок нового червяка и снова закинул удочку. Потирает волк лапы, приговаривает: «Ловись, ловись, рыбка большая и крупная, ловись». Тут как раз поплавок вздрогнул и пошел гулять по воде. Кот удилище уже в лапку забрал. «Не дергай!» – рычит волк, «дай рыбке покрепче зацепиться». Отпустил кот удочку, а поплавок вдруг остановился. «Вот, теперь тащи!» – скомандовал волк. Кот дернул удочку, а на конце лески голый крючок болтается. «Дождался!» – хихикнула лиса. «Твоя рыбка всего червяка объела». Кот насадил на крючок нового червяка и в третий раз закинул удочку. «Ну, теперь тихо!» – рявкнул медведь. «Если мою рыбу спугнете, я вам...» Вот она. Поплавок весь ушел под воду. Леска как струна натянулась. Вот-вот оборвется. «Ха-ха!» – радуется медведь. «Это моя!» Как наказывал, самая большая. Кот еле-еле на берегу держится. Рыбина того и гляди, его в воду стащит. Вот из воды уже показалась страшная усатая морда. Вот так сом. «Я первая, это моя, не дам!» – вдруг визгнула лиса и кинулась в реку. «Нет, шалишь, моя будет!» – закричал волк и нырнул вслед за лисой. Медведь на берегу ревет во все горло: «Ограбили, разбойники!» А в воде уже бой идет. Волк и лиса друг у друга рыбу выдирают.
Медведь, недолго думая, и с разбегу тоже бултыхнулся в воду. Вода в реке, как в котле, кипит. То и дело наверх чья-нибудь голова выныривает, то лисья, то волчья, то медвежья. Из-за чего дерутся, неизвестно. Рыба-то уже давно уплыла. Усмехнулся кот в усы, смотал удочку и пошел в другое место искать, где поспокойнее.